Дорогие друзья-рокеры, соотечественники, подходит к концу 2017 год. Этот год был непростым, но трудности, которыми столкнулась рок-культура страны, сплотили нас, сделав сильнее. Именно эти трудности помогли нам найти новые залы для концертов, новые репетиционные базы. Именно благодаря этим трудностям наши струны натянуты как никогда. Пласты на наших барабанах отстроены и железо начищено. И пусть в этом году было потеряно много медиаторов, порвано много струн и сломано огромное количество барабанных палочек, мы не сдались и сделали новый шаг вперед. В преддверии нового 2018 года хочется сказать слова благодарности всем вам, кто был рядом не только в радостные, но и в трудные моменты. Всем, кто помогал перевозить тяжелые колонки, кто был с нами в сложные времена ремонта в школе рока и был на всех наших концертах. Все, что произошло в уходящем году, помогло нам стать большой и крепкой рок-семьей, помогло найти и спасти огромное количество душ, потерявшихся в море попсы и рэпа, и подарить им новую, настоящую жизнь, жизнь рокеров. Пусть в новом году ваши песни и стихи станут еще сильнее. Пусть не подводят вас кабели и блоки питания, не фонят микрофоны и работают мониторы. Хочу пожелать всем вам множества хороших концертов, огромного числа фанатов, приобретения новых педалей и инструментов. Есть хорошая новогодняя традиция – загадывать желания под бой кура. Так давайте вместе загадаем, чтобы рок жил вечно, чтобы мировые рок-звезды приезжали с концертами в самые отдаленные уголки нашей страны. И самое главное, хочу вместе с вами загадать, чтобы все наши друзья, наши родные и близкие были живы, здоровы и счастливы. И пусть наступающий год будет лучше, чем уходящий. С Новым годом вас, друзья!